заслужившие доверие клиентов по всему миру. Наши изделия охватывают все от АВС микрокоаксиальных до водонепроницаемых и литых кабелей, с использованием высококачественных разъемов от МАП, ТК, с тонкошаговыми решениями до 0,25 мм и микропроводами толщиной до 4,8 Мы продумываем каждую деталь под ваши требования, заслужившие доверие клиентов по всему миру. Наши изделия охватывают все от АВС микрокоаксиальных до водонепроницаемых и литых кабелей, с использованием высококачественных разъемов от МАП, ТК, с тонкошаговыми решениями до 0,25 мм и микропроводами толщиной до 4,8 Мы продумываем каждую деталь под ваши требования, заслужив